Что? Продолжение восстановления ВАЗ-21099. Мотор уже стоит. Коробка стоит. Привода стоят. Осталось что, радиатор поставить. Привода стоят. Все стоит. Ну и так по мелочи, короче, небольшие доработки. Ну и в принципе... еще в коробку залить масло. Ну и все, и машина поедет. Потом будем делать ее дальше. Давать машине новую жизнь.